Сегодня мы получим маску кролика в игре Метель. Я удалил все данные, которые у меня были, чтобы для вас это показать. Тут не надо за время проходить. Тут главное на ваше везение, чтобы какой-то спаун выпал. Если вот тут вот будет болторез, то это очень хороший респаун, потому что я с таким респауном прошел за 5 минут. Так, быстренько берем. Да, если что, нам нужна пилка по металлу. Пароль у меня какой, бля, я забыл. Хочу, ладно. Пароль 39 1 3. Опять не успела. Быстро. В смысле? Я забыл, что я обновил игру. Тут и не обновил, а просто удалил все данные. То есть, типа, у меня не сохранился пароль, который у меня был. 3912. 3912. Так, у нас такой же респаун, походу, уже. Так, сразу ставим. Разбиваем. Ладно, запоминаем. Быстро. Так, 3912. Да. Музыка напряженная, давайте ее уберем, чтобы вообще ничего не было слышно. То есть мы полагаемся на камеру, не на камеру, а на таймер. Кстати, вот вы заметили, у меня превьюшки стали более качественными. То есть, вот, допустим, вот вы видите превьюшку, то есть там показана маска кролика, и она в хорошем качестве. Это просто приложение Видеомейкер, оно обновилось, и у него появилась такая функция под названием улучшение. То есть, допустим, у вас было видео или фото, главное, чтобы видео длилось меньше, чем 15 секунд, потому что можно максимум 15 секунд улучшать, но можно за випку несколько. Блять, берем. Блять, я что-нибудь успею-то? Успел. Теперь выключаем. На чуйку доверились, и мы смогли. На чуйку доверились. Если что, я решил сделать два варианта превью. Одно я раньше сделал, но сейчас я думаю переделать его. Сейчас просто сфотографирую и в каком-нибудь приложении добавлю обводочку. Так, все, привет, мужичок, уйди нафиг. Давайте. Быстро поднимаемся. Так, у нас уже есть кирка. То есть, все, мы можем блядь, я не могу его поставить, все. Так, ставим палку. Берем ключ. И теперь, наверное, еще лифт вызовем. Но нет, лифт не будем вызывать, потому что тогда маньяк как бы не тупой, как критизм. Потому что критизм это убогий фанат маразма, потому что... Вы прикиньте, я один раз искал 2 часа эту доску. Я не знал просто всех респаунов этой доски. Мы не можем ничего поставить. Ладно. Короче, сейчас мне нужно поставить снимок экрана, чтобы я все нормально снял. Вот маньячела. Вот давайте вот это будет. Не подойдет. Вот это. Не, у меня есть идея. Мы еще знаете, что сделаем? Мы его тут вот сфоткаем. Вот это будет идеальная превьюшка. Не. Давайте маску кролика на него наденем. А после этого я что-нибудь да еще придумаю. Так, давайте.
Дверь открываем. Лифт врубаем. Засов вставляем. Лифт. У нас рычаг от лифта. И теперь главное то, что сейчас главное не забыть, где был этот выход. Давайте даже за собой все закроем, допустим. Это мы не можем закрыть. Вот это мы закроем. Давайте, мы сможем. Давайте, ну подождем, дадим ему фор. Сейчас. Блин, а где? А, вот сюда. Так, идем вот сюда. Если что, это был проход из первой главы. Первая цифра 8. Так, идем сюда. Нужно узнать вот эту цифру. Вот там вот должна быть цифра. Если что, это реально, я знаю, какой это год сейчас. Это зима 2000, вроде бы 13. А, это 2013, просто. А, вот. Стена тут невидимая была. 6. Так, пароль у нас 8, 6, 3, 9. 8, 6, допустим, 3. 8, 6, 1. 8, 6, 2. 8, 6. 8, 6, 4. Да, успели. Так. Можем вот отсюда нажать на нее? И не можем, давайте просто ее сфотографирую. Не, вот это будет некрасиво, конечно, я думаю. Поэтому давайте вот отсюда, пока мы ее не забрали, вот я вот так вот сфотографирую. Потом это фото еще в 4К сделаю. Блять! Я зря снимала, зря. Ну что, на этом ролик закончен. Всем пока. С вами был ваш любимый Pocket Boys. И мы забираем эту маску. Маска кролика. Вот это что за баг такой? Она со мной была почти что 2 минуты. Ладно. Интерфейс, и да, у нас появилась эта маска. Давайте ее затестим в неделю. Сегодня работа немного затянула. Давайте просто тестим ее. Чисто так, работает ли она или какой-нибудь баг случился в метель. Хотя, учитывая то, что игру обновили и некоторые баги убрали, не уверен. Короче, можем вообще ничего не закрывать. Вот просто сделаем вот так. Ах ты, жопой нюхаю цветы, да-да. Мадам, это если что я. О! Маска работает. Ладно, с вами был ваш любимый Pocket Boys. Всем до связи.